Всем привет, ребята, вы на канале Мочик. Сегодня у нас видео по АМС-ке. Короче, сегодня я буду пробовать... сегодня я кое-что опять вывел. Вы, наверное, по картинке видоса уже поняли, что там будет. Сейчас, по-быстренькому... Я там, ребята... Сейчас вам покажу письку Аксу, секунду. Сейчас окрашу. Блин, ничего не получилось, ну ладно. Заходим в магазин. Тут появилась акция пару редких эпических монстров. Не только на обычном острове, а везде, то есть. И я сейчас пробую вывести эпического мамунтика. Кстати, ребята, вот этот игрок, мой подписчик с Карабасом на аватарке, он начал качаться в племени. Но почему-то видео он, по-моему, комменты не оставлял еще. Так, просто воздуха. Тут у меня ничего не... Тут я попробую Закуайра сделать. Так, кстати, тут у меня последний пропиборг. Тут. И у меня здесь... Он еще не сделался. Давайте за 2 кристаллика ускорим просто. И мне тут нужно помпом делать. Так. Тут есть помпом, блин, а тут помпом нет. Тогда тут буду делать Карабаса. Ой, не Карабаса, а Геода. Блин, получилось слабака, ну ладно. Остров земли. А я тут что, кристаллик не собрал? Тут у меня пропиворк опять. Но тут уже есть помпом. Мне нужно сделать 3 помпом. И все, в принципе. Так. Огненное убежище. Ребята, остался всего один остров. И я вам покажу. Вот все. На огненном оазисе сегодня наша тема. Наша тема ролика. Чехарда. Я, как вы помните, в прошлом видео вывел чехарду. Нет, не эпическую, обычную чехарду я вывел. 3 реликвии мне дали за чехарду. Как она поет, давайте послушаем. В принципе, как-то... я даже не услышал особо, как она поет, потому что... что-то у меня тут непонятно, кто тут поет, потому что... потому что тут много очень монстров, и я даже не понял, кто тут поет. Так. Мне тут остался кто? Дальше пингванчик, и все, в принципе, у меня будут все монстры, кроме Херузыни. Пингванчик. Это птица и мамунтик. И это пингван, конечно же. Теперь остров света. Тут у меня, кстати, ребята, получилась пачка сегодня. Я там вводил не на каляч, оказывается, а пачку. И сейчас я вот вывожу пачку. Потом, чтобы вывести на каляч, мне, оказывается, нужен этот... Мне, оказывается, нужен... Как он называется? Шнобель. Вот. Чтобы пачку вывести. Так что, так, на остров. Тут я уже клейка глаза поставила, потому что мне тут нужно делать монстра. Ребята, извините, что это не снял, но, клейка глаза я уже тут поставил. Давайте дальше. Так, остров феи. Тут все обычно. Кстати, тут я причуд сейчас выложу. Блин, я забыл тут поставить и выводить. Кого тут можно повыводить? Давайте выведем. Мне тут можно... Давайте клавижука. Это Шнобель нужен и мухофлейт. Шнобель и мухофлейт. И получается с первой попытки. Круто. Кайф просто. Остров кости. Тут у меня 2 монстра последних осталось. Тукен, да? Так. Тут, в принципе, у меня больше никто не нужен. Все, это последние мои монстры. Теперь на остров кефира. Остров кефира. Тут у меня получился дракунг.
Ну, это не тема ролика, это я просто так добавок. Дракунг. Дракинг. Как он поет? Давайте послушаем. Короче, ребята, давайте потом послушаем. А то я сейчас чуть занят. Я хочу по-быстрому ролик снять. Так. Он не поет еще тут. Остров мифов. Тут, кстати, на острове мифов у меня получился второй. И вот этот забыл, как его зовут. Вот этого Амогуса. Вот этого. Он у меня второй получился. Вот тут. Так, дальше. Святилище магии. Тут ничего необычного. Тут можно попробовать кого-нибудь вести. Ой, ребята, залагал жестко. Получаю, пожалуйста, пусть ее получится. Получился Костига вот это. Забыл, как называется, Сокола. Ребята, вот этот игрок начал качаться. Почему-то вы в племя не вступаете. Он до 12 прокачался. Так, вот племенной, ребята. Вступайте, ставьте лайки, ребята. Кстати, вот наше название племени. Вот почему я всегда вот сюда захожу? Вводите мой код друга, и вам за это дадут 5 бриллиантов. И, ребята, заходите в мой ТГ-сообщество. Там я АМСки. Ну, там, короче, Massing Monster мы обсуждаем. Сейчас, ребята. Так, ребят, продолжаем. Короче, ребята, подписывайтесь на канал еще раз, ставьте лайки, заходите в группу в Телеграм. Я все время оставляю ссылки на группу в Телеграме. Так, здесь песня. Тут у меня ничего нету. Тут я прокачиваю монстров. И остров янтаря последний остался. Тут я надеюсь, что кто-то... Кстати, ребята, у меня недавно Суза принесла реликвии. Я не помню, это было с вами. О, этот принес Амогус реликвию одну. Подожди, сколько тут максимум реликвий? Максимум 2. То есть месяц 2 реликвии. Это сколько в месяц приносит? Это в месяц 3 реликвии. Тут тоже 3. Короче, ребята, такой у нас ролик получился. Он тоже коротенький такой. Но, ребята, извините, пока что-то такого большого роликов у меня нету, потому что я уже почти тут все по МСке сделал. Так, ребят, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Да ё-моё! Вводите мой код друга, и вам за это дадут 5 бриллиантов. И вступайте в наше племя, потому что туда уже давно никто не вступает. Ребят, с вами был Лимончик. Всем пока.